Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Алексей Гуляев. Здесь все о путешествиях. В этом видео речь пойдет о Самаре, о городе, в котором я родился и вырос. Этот город еще называют городом-курортом. Живя за границей, я задался вопросом, как же живет обычный человек, обычно работающий человек в 2024 году в Самаре. Для этого я взял интервью у местных жителей, которые поделились своими впечатлениями, ощущениями от бытия в нашем городе. Было очень интересно. Оставайтесь до конца. Конечно же, в этом видео я покажу вам и основные достопримечательности города, чтобы непременно побудить вас к посещению нашей прекрасной Самары. Ну а мы начинаем. А вы не забудьте подписаться и поставить лайк, потому что все это дает жизнь и мотивацию такому блогеру, как я. Поехали! Друзья, моим первым собеседником был Дмитрий, профессиональный музыкант, руководитель самарского ансамбля «Волга Фолк Бэнд», солист-импровизатор, инструментовщик, просто творческая личность. Давайте вместе знакомиться с самарцами, их жизнью и жизнью нашего города. Дим, вот ты профессиональный музыкант, всю жизнь живешь в Самаре, учился в Москве, потом вернулся в Самару, а у тебя свой коллектив Волга Фолк Бэнд, ты делаешь свои сольные проекты. Расскажи, дай картинку зрителям, как живет сейчас, сегодня, в 2024 году в Самаре профессиональный музыкант, отец двоих детей, ну и вообще активный человек по жизни. Нам будет очень интересно послушать твою картинку, может быть, таким по разным аспектам, да, в разных сферах. Там, опять же, как время свободное проводишь, да, как в профессиональной деятельности организуется, твои ощущения от жизни сегодня. Пожалуйста. Алёш, мне очень приятно, что ты меня пригласил на интервью. Чем богаты, тем поделимся. Ну, как ты сказал, ты знаешь меня как человека активного, что после того, как я закончил в Москве Гнесинку, а потом высшую школу экономики, я переехал жить в Самару, и все свои компетенции я старался их воплощать в музыке, в творческих проектах. Параллельно тут же появилась семья, и тоже нужно заниматься семьей, и все это переплетено в один такой очень тесный клубок событий, ежедневной работы всяческой, где необходимо расставлять приоритеты. Вот это самое главное. Я думаю, что если ты инициативен, тебе нужно уметь расставлять приоритеты. Вот Царство Небесное моей мамы, сейчас я это вспомнил, как бы ее такой был завет нам, то, чтобы лично я не распылялся. И периодически возвращаешься к этой мысли, такой золотой мысли, что если ты в чем-то силен, то старайся из этого выжать максимум. Если тебе это нравится, если ты от этого получаешь радость, такую, как бы радость сразу, то занимайся этим. Ну, я этим занимаюсь, играю на балалайке, мне это очень нравится. И сегодня все свое свободное время, которое у меня появляется, я использую на инструменты. Если раньше я старался написать как можно больше инструментовок для коллектива Волга Фолк Бэнд, то сейчас я стараюсь делегировать, искать композиторов, аранжировщиков, инструментовщиков, ну а самому посвящать свое время инструменту. Что еще? Ну, Самара – это тот город, в котором, если ты обладаешь необходимой компетенцией, ты себя найдешь в музыкальной профессии. Здесь, как мне кажется, тебя всегда поддержит и население в твоих начинаниях, и властные структуры государственные, где есть разные рычаги для поддержки твоей инициативы.
Если говорить о перспективах, ну, перспектива, самое главное, то, что ты здесь можешь обрести себя в этом темпе. Этот город, город Самара, его еще называют город-курорт, благодаря своей особенности, то, что ты здесь можешь раствориться в природе, да, и обрести себя. И это очень важно. Вот в летний сезон я постарался, наверное, этот месяц, июль и частично август, использовать на то, чтобы раствориться, погрузиться в себя, найти, и ты наполняешься новыми силами для нового творчества. Вот сейчас август месяц, сегодня у нас среда, завтра в четверг у меня очередной уже концерт. Такой будет джазовый концерт, балалайка в джазе. Буду играть с замечательными музыкантами самарскими. А вчера был другой концерт, ну не концерт, а выступление. Там был эстрадный формат. И я на балалайке не сидел, а ходил рядом с замечательными вокалистами, которые пели песню, а я им играл на балалайке. Это все было под кочевую минусовую фонограмму. У нас есть землячество. Это те самарцы, которые живут по всему миру. Они собираются в Самаре. Вот именно сейчас проходит этот мощный форум. Вот, и им показывают разные аспекты жизни самарских людей. И вот мы там выступали на открытии этого форума. Правильно я понимаю, вот из того, что ты рассказал, ну, жизнь кипит достаточно сильно, да, вот в музыкальном смысле. Много проектов, много, наверное, идей тоже, судя по тому, что ты рассказываешь. А как дело обстоит с конкуренцией? И как дело обстоит с организацией новых проектов именно вот для твоих сольных и также для ансамбля? Хороший вопрос про конкуренцию. Лично по себе могу сказать, что вот академическое образование, которое я получил, оно, хочешь того или не хочешь, тебя приучает быть конкурентным. Это и система конкурсов, система оценок, да, это вот все такая конкурентная система. И, к сожалению, ты приучаешься к конкуренции. Ты, когда кого-то слушаешь, ты оцениваешь с точки зрения конкурентности себя, музыканта, которого ты слушаешь, это плохо. Это уход в первую очередь от музыки, потому что если ты обрел себя в музыке, то ты уже вне конкуренции. И даже если ты себя обрел в музыке, свой почерк, пишешь свою музыку или играешь каким-то вот своеобразным образом, да, выделяешься от других, то очень важно это понимать, что ты уже вне конкуренции, не надо ни с кем конкурировать. То есть, приобретя себя, это уже бесценно, само собой. Да, самое главное, что человек должен понять, это нужно обрести себя. У каждого есть свой голос, но очень сложно его обрести. А вот более конкретный вопрос, потому что я тоже в прошлом немножко занимался этим. Как вот именно с организацией проектов? Сложно ли какие-то новые проекты? Сложно ли найти, может быть, спонсоров, финансирование? Каким образом происходит сейчас это здесь, в Самаре? Ну, проектами я занимаюсь уже 12 лет в Самаре. Первые проекты, они были через филармонию. Там я искал спонсоров, в том числе и разные банки, фирмы. Сейчас последние годы я ищу фонды, пишу гранты. Каждый год это какой-то проект, который выигрывает в каком-то фонде, и мы его реализуем. Вот. В этом году, получается, было 3 проекта, в которых принял участие Волга Folk Band. А один проект — это наш сольный, который мы реализовали, написали, реализовали, а другие 2 проекта нас в них пригласили. Это было очень приятно, потому что вот благодаря именно
проектному мышлению ты обретаешь друзей в разных сферах. В литературе, в театральной жизни. Ты миксуешь в этих проектах лучших, вот если брать Самару, лучших по своему цеху. Это световики, звукорежиссеры, режиссеры. Это те люди, которые с удовольствием делятся с тобой компетенциями, и потом ты видишь звонок, тебе звонит режиссер: Дим, здесь вот есть предложение, поучаствуй в моем проекте. То есть, и получается, вот есть в любой среде активные, инициативные. И здесь в Самаре, в России, эта инициатива, вот если вот вы покреативите, она будет точно поддержана, если у вас классный проект. Вот в такое время мы живем интересное. Главное не сидеть на месте, а постоянно поддерживать такие горизонтальные связи. Круто. То есть, будучи активным, будучи инициативным, опять же, важно образование, да, свое, твое, то, что ты сказал, потому что это определенная такая база, которая помогает потом двигаться. И имея, наверное, вот эти все качества, можно что-то хорошее делать. Правильно я понимаю? Да, конечно. Такая картинка. Да. Есть ли что-то такое, что тебе хотелось бы, вот тоже берем в Самару в целом, да, не только музыкальную сферу, ну, конечно, мы сейчас центрируемся на музыкальной сфере, а в целом, что хотелось бы, чтобы было лучше? Ну, наверное, в любой сфере каждый человек хочет ощущать себя востребованным. Или еще более востребованным. Еще более востребованным. Да? Но понимаешь ли, в чем дело здесь? Ты можешь быть заложником своих старых компетенций. То есть ты, например, 5 лет занимался активно чем-то, и вот эта твоя активность, она начинает выстреливать. Вот эти компетенции, которые ты приобрел, которые сейчас тебе не нужны, они нужны людям. Это так в музыке бывает. Вот ты делал программу, ты уже от нее устал, но люди звонят и говорят: нам нужна эта программа. А тебе уже никак. Да. Ну, ты уже перегорел. Перегорел, переостыл, уже хочется другое. Они говорят: нет, мы другое не знаем, мы знаем вот тебя, поэтому давай вот это. Ну, и здесь, я думаю, во всех сферах абсолютно жизнедеятельности так, что нужно вот балансировать. Ну, стабильность — это вот бэкграунд твой, эта стабильность, она тоже нужна, чтобы создавать какой-то креатив. Ну, в любой сфере. Конечно, тишина, да. Спокойствие на нем. И как вот ты обходишься с этим, то, что люди желают того, чего уже как бы ты перегорел в чем-то, да? Как вот ты находишь компромисс какой-то в себе, или ты отказываешься от здесь этого? Несколько путей. Первый путь, если ты можешь, то надо отказаться. Если можешь, то делегируй. И второй путь, это посмотри на все по-другому, как бы с другого угла, с другой точки зрения. Если это какой-то музыкальный материал, который ты играл и мыслил его вот так, переосмысли его, найди в нем, играй его по-другому, поменяй свое мышление, и ты, получается, уже в другом проекте. Понятно. То есть другое видение. Да, ведь видишь, в чем сложность быть творческим человеком. Я думаю, каждый человек творческий. Просто он может быть творческим на кухне, может быть творческим на листе бумаги. Вот. Но если быть творческим в музыке, то это постоянное развитие. Если ты не развиваешься, если ты чувствуешь, что ты всего достиг, ну, все, конец творчеству. Если ты встретишь иностранцев где-нибудь, да, ну, опять же, здесь, в Самаре или Москве, или за границей, и они спросят, откуда ты и что такое вообще твой город, что ты им сказал бы в 3, там, не знаю, в 2 предложениях?
Ну, I'm from beautiful city Samara. From Russia with love. Да. Вот здесь я очень рад, то, что Самара преобразуется, что Самара сегодня это красивый город, очень приветливый город, в котором комфортно себя чувствовать, комфортно творить, комфортно жить, комфортно растить своих детей. Круто. Спасибо большое. На радость. Самарская набережная – это для меня, пожалуй, самое красивое место в городе. Это огромная зона для креатива и для отдыха. Длина набережной почти 10 километров. И здесь горожане проводят, наверное, пол жизни. Купаясь, занимаясь спортом, здесь есть детские площадки, здесь есть зона для доступной среды для людей с ограниченными возможностями. Здесь есть, конечно же, кафе, рестораны и даже кинотеатр под открытым небом. Друзья, правда же красиво? Приезжайте в гости в Самару. Моим следующим гостем была Юлия Денисова, потрясающая эстрадная певица, заслуженная артистка России, преподаватель вокала и просто хороший человек. Она рассказала о своей жизни в Самаре и об опыте проживания в Западной Европе. Давайте послушаем. Юля, я рад приветствовать тебя в своем видео, в своей программе, видео о нашей прекрасной Самаре. И мне хочется, чтобы ты поделилась своими впечатлениями для наших зрителей. Вот ты профессиональный музыкант, ты, в общем-то, всю жизнь, да, за исключением там несколько лет где-то жила за границей, всю жизнь ты жила в Самаре. Как живется профессиональному эстрадной певице в Самаре и также как вот обычному человеку, да, как бы если два фактора рассматривать, как живется человеку в 2024 году в Самаре, вот в нашем городе? Да, Леш, ну я тебя приветствую, во-первых. Приветствую твоих подписчиков, как правильно сказать, твоих зрителей. Да, и с удовольствием расскажу. Ну, последние 10, уже даже 20 лет я живу в Самаре постоянно. До этого я очень много путешествовала, гастролировала, жила 10 лет в Москве. И для меня Самара – это определенный город, поскольку мы живем на берегу Волги, она меня растворяет и восполняет. Поэтому Самара для меня настолько вот на контрасте с другими городами. Я приезжаю сюда отдыхать. Ну, понятно, что большие города, они захватывают свой вот этот темп-ритм и фактически, ну, нельзя сказать, что разрушают, но обезличивают немножечко вот это вот. Затирает вот эту настоящность. Да, да, поэтому я приезжала в Самару, и вот, ну, если ты спросишь, чем я еще занимаюсь, да, в обычной жизни, я думаю, садовод-огородник, я очень люблю свой сад, я занимаюсь ландшафтным дизайном, и когда я путешествую по миру, я иногда признаюсь, что я страдаю как это называется, клептоманией. Кто что забирает из любой, с другой стороны. Я цветочки, семена, какие-то кустики из Италии, из Израиля, отовсюду. В общем, все это у меня приживается, да. Ну, понятно, что в комнатные растения. Вот. Но это ладно так вот. Поэтому я сама по себе человек такой атмосферный. Для меня очень важна вот это вот ощущение, где я нахожусь. Я очень чувствую людей, я очень чувствую атмосферу. И поэтому, если продолжать эту мысль,
Я жила целый год в Греции, Мгм. еще давно-давно, когда она была до Евросоюза. И это была потрясающая страна со своими культурами, своими бузуками, своими такими гулянками, весельем, таким вот каким-то вот, было Именно национальной вот этой, да, Да, культурной вот этой национальный изюминкой. колорит, Колорит. да, вот это все. И я даже хотела туда мигрировать, помню. Это вот моя страна. Даже свою дачу я построила по принципу Греции. Это моя маленькая Греция. То есть Ух я ее к ты. себе перетянула. Ну вот. Но когда я вернулась туда, с подругой поехала, говорю, идем, я тебе покажу свою Грецию. Когда она уже стала частью Евросоюза, я не увидела ее. То есть одни пабы, все везде такое же, как в Италии, во Франции. То есть вот все безличное. И люди такие немножечко уже эмоционально, можно так сказать, пришибленные такие Мгм, вот. мгм. Поэтому я поняла, что вот счастье нашей страны, то, что мы выбрали ориентир на собственное, на собственную культуру, мы отстаиваем свои интересы, свои традиции. И вот сегодня, если вот забегая вперед, да, чем чем отличаемся, вот именно тем, что я свободный человек внутри, я делаю то, что мне нравится. И вот последние... Ты мне будешь вопрос задавать какой-то? Да, я слушаю, забегаю. очень интересно мне. Да. Я думаю, потому что ты же развиваешь тему вот эту, да, и это очень интересно. Ты меня спрашивал по поводу, как мы отличаемся этот Вот год. ощущения твои, как человека и как музыканта в Самаре, ты уже много рассказала, что именно вот это ощущение, мы внутри свободные, у Да. нас есть вот это наше, которое живет именно культурное, вот это наша, я не знаю, как это, изюминка, да, наша национальная. Вот я говорю, мурашки побежали. Да, Мурашки да. побежали. Мы какие-то бесшабашные. Я вот сейчас вспоминала, как мы были в это мы. Германии. Это мы, да. Мы приехали в Германию, как раз были во Франкфурте, и встречались. Мы ездили с Евгением Дробышем на Самарской площади. Да, У нас знаю. с Алексеем Прокаевым. Вот мы приехали, и там нас встречала местная певица, вот актриса. И вот мы как-то вместе проводили время, а потом решили устроить прощальный ужин. Мгм. И вот пришли в ресторан, каждый заказал сам себе что-то. И у нас же такая традиция, мы ходим друг к другу в гости, дай у тебя кусочек попробуй, а ты что заказал, вот это попробуй. Они То все есть смотрят такие, она да? смотрит на нас, не понимая, а мы такие ха-ха-хи-хи, вот это все. Это все норма. Да, и она потом, когда уже все это, она вошла в этот враж, она также с нами тоже вот как-то вот. И потом, когда мы уехали, мы еще долгое время переписывались, она говорит, я до сих пор нахожусь на волне, вот какие вы классные, какие вы Национальные. искренние, какие вы... То есть вот это отличает русского человека, и мы классно живем. Нас хотели задушить какими-то всякими санкциями, Мгм. но это только дало нам, сподвигло к тому, чтобы мы развивали свое, чтобы мы перестали ориентироваться на Запад, потому что весь 2000 год я очень много анализировала и думала, 90-е годы нам надо было выжить. Мы крепчали, мы становились Набирали. strong, да. Вот. Strong. Да. Все 2000-е нас приучали к маркетингу. То есть, если хочешь быть счастливой, иди шмотку себе купи, там съезди куда-то, потрать. Вот это купи, вот потреблению, этому, да. купи, правда, Да, и именно все самое лучшее там. И вот мы 20 лет потратили на то, что обогащались, но это не сделало нас счастливыми. Мгм. И вот сейчас мы испытываем массу проблем, но это нас закаляет, это нас раскрывает. Это, вы знаете, мы сейчас направились к душе. Я занимаюсь мастер-классами по голосу, раскрываю голос, а голос – это душа, это чувствование жизни, как я говорю, чувствовать ее на вкус. Вот здесь посолить, здесь поперчить, здесь посахарить. То есть наш эмоциональный план – это возможность чувствовать, задушили наши эмоции. Правильно я понимаю, что сейчас именно такой период времени, когда вот взор в себя Да. у людей происходит. Да. Люди обращаются вот к своим корням, традициям, к Да. славянским каким-то старым традициям. Именно, И вот это потихонечку как-то вот поднимается наверх. Правильно я так понимаю, да? именно, Мне да. потому что трудно судить. Я же в Германии живу, я вот приезжаю на 2 недели. Переезжай к нам. Я так думаю, ты сам увидишь скоро, что
Ты знаешь, как от любви до ненависти, и вот от ненависти до любви он будет быстрый шаг. Потому что, ну, есть чем У меня сравнивать. не было и ненависти, и нет ненависти. Я не про, я неправильно, может быть, я подвела. Я про западных людей, которые Ага. там живут, и Мгм. которые, ты говоришь, что разные Перестроиться могут. отношения, да. То есть я понимаю, что это пропаганда. Я понимаю, что, ну, мы не касаемся политики. Вот но для у этого мы меня- общаемся, чтобы люди простые от простых людей Да, да. поняли, что вот мы просто У живем, меня очень много наслаждаемся. друзей на Украине. Я обожаю эту страну. Я часто использовала вокальные приемы глубокого ага, вот туда Украинского, вот, вот это, украинского, да, потому что русский язык г у нас, и мы Более опираемся на жесткий. гортань, Мгм. жесткий такой, ага, проваленный туда. Это То есть, интересно. Греческий, вот я там халасомо, вот это туда, английский. То есть вот чем он интересен, красив, потому что он глубокий, он проникает туда Мгм, вовнутрь. мгм. Вот, и поэтому для артиста вообще не существует. Мы вообще не играем в политику, никогда не играем, потому что это чужое поле. И, Здорово, это здорово. Мы живем интуитивно, мы чувствуем людей. Я не знаю, какие Я еще- понял, да. Да. Вот если 10 лет брать, да, мы вот про Самару все-таки немножко возвращаясь, тему вот такую развили, Да, да, очень да, интересно. да. Но если вот на Самару Спасибо, центрироваться, 10 лет взять, 10-15 лет, город, как вот визуально, как, я не знаю, инфраструктуру, если брать, да, что-то в хорошую или плохую сторону меняется, и как это видит человек, который здесь живет? Ну, ты знаешь, у меня вообще какой-то взгляд заточен на только позитивное. Конечно, есть масса каких-то моментов, которые там, ну, это дороги, это типичные Ой, истории да. про дороги. Но дороги стали лучше. Факт. Но надо понимать, что вот когда сейчас случились какие-то катаклизмы в Европе, и там тоже дороги испортились. Потому что сколько ни сделай нормального замеса, асфальта, но минусовая и плюсовая температура, она вот, Ломает, да. ломает пласты, да. Поэтому, конечно, стало лучше. Мы привыкли жить уже качественнее, лучше, и поэтому какие-то ориентиры, они формируют наше сегодняшнее пространство, и оно намного лучше, Мгм. да, визуально. Но вот сейчас такая фраза бытует «назад в СССР». Каждый понимает по-своему, но я хочу сказать, что «назад в СССР» – это к теплу, к традициям, тем, Именно которые вот к себе, тогда… опять же, да? Да. Вот я занимаюсь голосом, и, например, многим объясняю, что раньше люди были гармоничнее, потому что они пели коллективно, любое застолье заканчивалось пением, а это сонастройка своим голосом, почувствовать Да, себя, да, да. раскрыться, вот услышать, вот это вот все, это гармония жизни. В этом смысле назад было бы здорово, Да. чтобы больше этого было, да? Но вот мне кажется, сейчас такая тенденция, и это будет обязательно. Я это чувствую, я такой интуит хороший, поэтому… Дай бог, да. чтобы у людей вот прям так, прозрение такое было. Да, да. Забывая куда, мне приятно, что вы там. Денег, угадать причину явлений. Следую тенью, улицы влюбленной в тебя. Кто знает, поем, тут ты там, оживление и суета. В этом мире что-то не так. В нем волшебный какой-то уют. Ширяево – это уникальная деревушка вблизи Самары, находящаяся в Жигулевских горах на берегу Волги, и это место является заповедной зоной и называется Самарская Лука. Именно здесь, на лоне природы, я встретился со своим следующим гостем – Антоном, местным жителем, работающим в инженерной сфере, очень гостеприимным и добрым человеком, который очень любит свой город. Давайте послушаем. Антон,
Привет! Я рад Алексей, тебя привет. приветствовать в нашей программе, в моем видео. Ты знаешь, что это видео о Самаре, о регионе, о жизни простых людей, простых рабочих людей здесь. И я тебя прошу поделиться твоими впечатлениями о твоей жизни здесь. Вот ты всю жизнь живешь в Самаре, у тебя родители тоже Да. из Самары, у тебя есть специальность, у тебя есть работа, профессия, у тебя есть ребенок, жена, семья. Вот нашим зрителям и мне лично тоже, хоть я тебя уже давно знаю, очень интересно послушать вот в таком формате, да, в таком немножко официальном, вот на камеру, на видео, для многих других людей, как вообще живется вот обычному человеку, В любимом городе. в любимом городе, который получил специальность, нашел хорошую или достойную работу, имеет семью, круг своего общения. Вот поделись, расскажи, вот просто о чем хочешь, вот любые сферы, да, то есть без какого-то конкретного. Добрый день, дорогие друзья. И вот вам привет из Самары, с прекрасного вида. Село Ширяево, одно из самых старейших сел нашей большой необъятной Самары. Алексей, рад тебя приветствовать на самарской земле. Наконец ты дома. Вот, очень рад тебя видеть. Давно не виделись. Действительно, я родился, вырос здесь, живу здесь, побывал во многих городах России, но самый мой любимый город остается Самара, мой дом, родной мой регион. Как вы видите, какие здесь пейзажи, виды. Здесь очень красиво, очень красивая природа. Мы находимся сейчас посреди заповедника Самарская Лука, один из самых больших заповедников. Наш город Самара очень старый, имеет форму в виде сердца, и Волга его посередине, как артерия, пересекает. Если будет интересно, посмотрите карту, там очень красиво выглядит регион. Наверное, скажу так, мой самый любимый город из всех, потому что я много где был, и Уфа, Екатеринбург тоже очень достойный город, красивый, но все-таки дома как-то как у себя. То есть здесь недалеко до дикой природы, в которой мы, собственно, находимся. То есть, в принципе, мы посередине заповедника, может выйти косуля, выйти там лось или там волки сейчас у нас водятся, но здесь слава богу, к людям они не выходят. Вот поэтому мы находимся действительно в экологически чистом районе. Вот. И как и до природы недалеко, так недалеко и до центра, до города. Поэтому, наверное, город в себе так хорошо сочетает и загородную жизнь, и отдых, и работу. Вот. Я по профессии инженер, работая на предприятии, поэтому здесь можно достичь любых целей, высот, знаний, которые дает город. Институты, которые здесь есть, они полностью с лихвой все покрывают, поэтому есть много людей, кто приезжает сюда учиться, работать с других регионов, с других городов, с других стран. Вот, поэтому, приезжайте в гости. Вопрос сразу встречный, да? Вот ты говорил, можно достичь какого-то уровня, каким бы ты был доволен, да? А какие условия нужно выполнить, чтобы добраться, так сказать, до достойного уровня? Наверное, что необходимо? Какие качества? Как и во всем, как и везде, просто прилежная учеба, достойно грызть свой гранит науки, знаний, становиться первым, пытаться становиться лучшим, самосовершенствоваться. Вот, и любые преграды нипочем, все всегда будет браться. То есть, я так понимаю, ты это знаешь на своем опыте? Да, потому что я уже давно здесь и работаю в инженерной сфере, и прекрасно понимаю, что знание, опыт, все всегда окупается, и город, это тоже, городу это нужно, вот, как, собственно, наверное, и везде, в любой точке мира это всегда так и есть, всегда люди с компетенциями, они как-то востребованы, особенно если долго занимаешься любимым делом, всегда будешь востребован. Да, востребован. Как тебе город, если вот ты смотришь на город в плане удобства жизни в нем, да, там, опять же, комфорта, да, и какой-то инфраструктуры, опять же, транспорт, да, то есть если вот
коротко вот затронуть вот эти темы. Как ты можешь оценить, опять же, да, свой город? Ну, весь город построен вдоль реки Волга, и вся транспортная развязка, вся сеть, то есть она тоже стоит как бы вдоль города, естественно, вдоль реки. По реке ходит много всяких переправ, всяких там, корабликов, которые переправляют в заповедную часть. В самом, естественно, городе это есть метро, есть все виды транспорта. Очень достаточно быстро можно добраться с самой окраины до центра города. Ну, там, в течение часа, получаса. Ну, наверняка едешь. коллапсы бывают, ну, во время, да, час Будни, пика. да, всегда, конечно, есть час пик, есть улицы, которые достаточно нагружены, но, как бы, всегда есть метро, поэтому всегда можно какие-то участки, можно там проехать на метро. Какие-то альтернативы Да, можно метро. стараться найти, да? Да, что касается, конечно, там, какого-то отдыха, тоже все где-то близко, все рядом, парковые зоны в центре города. Город очень хорошо обустроен с точки зрения именно детских площадок, какого-то отдыха, каких-то там загородных санаториев. Ну, поскольку я папа, для меня важно именно детские площадки. Детский отдых, да. Вот, я сразу как бы акцентировал внимание на них. Набережная очень большая, одна из самых больших в Европе, 10 километров протяженная. Самая лучшая пивоварня 1881 Фон года. Вакана. Открытая фон Вакана. То есть, да, мы все чтим этого Интересно, мецената, да. этого, тот, кто вложил и построил такое здание. Они до сих пор функционируют, эти здания, с тех лет, и все стоит. Вода также берется из Волги, как и тогда, просто сейчас уже фильтруется многократно. И вот, считается одним из самых лучших, там, лучшее пиво в России. Кстати, австрийский коллега, да, фон Вакана, который один получается, из да. основателей. Да, получается. Он, собственно, основатель всего этого, да. Интересно. Вот. Ты знаешь, вот мне что тоже бросилось в глаза, я вот приехал здесь вот 4-й день где-то, достаточно много путешествую, и идешь по улицам, я на велосипеде уже, ну, в разных частях города, в разных районах города был, и то, что бросается в глаза, везде чисто. То есть вот я буквально был на Сицилии, и в 10 минутах от центра идешь по улице, и там, ну, просто просто мусорки, помойки, люди копаются в мусоре. То есть вот нет такого. Если вот, может быть, 20-15 лет назад я помню из своей памяти, да, что было такое, сейчас вот действительно как-то город почистили, преобразовали. Город очень преобразился за последние там 15-20 лет, наверное, то есть за ним очень сильно ухаживали, особенно за последние лет 10. То есть есть действительно очень такие живописные маршруты в центре города, есть прогулочная улица Ленинградская, которая тоже чистится, убирается, моется. Как бы это касается не только смотровых каких-то зон или каких-то вот прогулочных мест. За городом действительно стали следить гораздо лучше. За что, собственно, и благодарны власти. Они действительно следят за этим, за чистотой и помогают людям чувствовать себя в большом комфорте. То есть они молодцы. Здорово. Это, ну, когда приезжаешь, не постоянно живешь, это очень сильно бросается в глаза. Ну, сравнение, конечно. Сравнение, да, в сравнении. А вот скажи, если бы ты встретил иностранцев где-нибудь, да, ну, в России или за границей, и тебя бы спросили, откуда ты, что бы ты вот в 2 предложениях сказал о своем городе иностранцам? Ну, наверное, первое, что я бы, конечно, сказал, это Волга, наша большая Волга, то есть мы ее очень любим. Большая чистая река. Ну, наверное, рассказал бы, конечно, про жигулевское пиво, которое тоже считается одной из самых достопримечательностей. На дне, их всех на дно нужно. Да, это называется на дне, да. Наш бар самый большой. Справка для наших телезрителей. На дне это место, это бар пивной, куда поставляется пиво напрямую с пивоварни, с пивзавода по трубам, которые проходят под землей. Пиво там на самом деле просто невероятного вкуса. Приезжайте в гости, попробуйте сами. Действительно очень достойно. Так, значит, Волга, пивоварня, пиво жигулевское. Ну, наверное, наша Самарская Лука, наша заповедная зона, то есть очень большой заповедник. То есть обязательно сюда, вот в красивые места, абсолютно, да? Сюда обязательно надо прогуляться, показать, посмотреть. Даже, ну, кто приедет, пожалуйста, милости просим, всегда покажу, расскажу, где что находится. Вот гид живой, да. Люди. В штольню зайдем, прогуляемся, поедим местных каких-то там, ну,
явств, которые здесь угощают, пекут. В Чак-чак. августе, вот 16 августа проходил день вишни вот здесь, в селе Ширяево. И сельчане, которые здесь живут, у них традиция, они выставляют большой-большой-большой стол, все пекут пироги, и все, Мгм. кто приезжает, они их бесплатно этими пирогами угощают. Обалдеть. То есть это просто вот такой фестиваль вишневого пирога. Это мне напоминает какие-то старые такие традиции, когда Да. в деревнях люди, ну, общались больше друг с другом, Собирались ходили вместе, да, там да, да. семьями, дворами и вот делились тем, Вот что у них сейчас есть. это живо, и сейчас молодежь это все старается как бы, ну, возрождать, Да? помогать. Вау, Да. слушай, у меня мурашки побежали вот отсюда до спины, просто реально Классно. круто. Это потому что наш. А еще здесь есть музей Репина. Это тот, кто написал картину, если знать, «Бурлаки на Волге», известная. Он ее писал именно здесь, в этом селе Ширяево. Здесь есть его дом, можно его посетить, посмотреть, его быт, когда он здесь жил, на чем он спал. Между Вау. прочим, спал он никак не на перине, на какой-то там большой или на большой кровати. Нет, это была обычная лавочка деревянная, застеленная. То есть очень такой, очень самобытно, очень аскетично, вот. Но он жил здесь с друзьями, гиды здесь местные все вам расскажут. Вот если кому-то интересно, можно приехать, посмотреть, ознакомиться с его творчеством и жильем. Очень красиво. Здорово. У меня еще такой один вопрос с двумя разделами как бы. Самара, да? А мы говорим о Самаре. Вот что тебе не нравится? Есть какие-то моменты, которые беспокоят, и которые, ну, что можно было улучшить, да, в Самаре? Ну, улучшить, Глобально. наверное, глобально можно было бы, ну, не знаю, какие-то социальные вопросы. То есть все равно, ну, как по мне, это я стараюсь как бы уявлять именно для зоны какие-то для моего ребенка. То есть побольше как-то детских площадок, все-таки побольше парковых зон. У нас их достаточно как бы в городе. Мгм. Просто их сейчас облагораживают. Наверное, я пока еще... Они идут к этому, к тому, чтобы это все восстановить. Все парковые, парк Дружбы, опять же. То есть многое уже восстановлено, много уже там, сделано искусственные озера большие. То есть, ну, Мгм. действительно красиво. Ну, наверное, больше социальная какая-то сфера такая для людей, больше каких-то прогулочных зон. Может быть, выбраться за территорию города. То есть было бы неплохо где-то в ближайшем, как сказать, подъездах к городу где-то сделать такие отдельные парковые зоны, как, например, ну, не знаю, какой-то там большой парк там с какими-нибудь Мгм. Я понял. окаменелостями для детей ради интереса. там, Зоны полазить, отдыха да. и развлечений, Зоны куда можно отдыха, да, приехать с просто и семьей вот на на несколько день, да, часов, на день да? отдохнуть, да. Ну, Или- Ну, по типу, да, типа как вот самарские термы недавно открыли, Может быть, да? да, вот, кстати, прекрасное место, да, Самарский терм, там открытый Только бассейн на большой. природе, с Да. парковыми зонами, Да, потому что это водяной, так сказать, вид Да, да, отдыха, да, а на природе было бы хорошо. было бы просто, да, вот так погулять и поиграть. Вот. А Здорово, так, конечно, да? тоже у нас есть много всяких турбаз, много всяких там зон отдыха, но они как бы такие, то есть число народа-то не все туда могут попасть. Слишком, ну, мало места для всех, и Мгм. как бы все-таки это больше такой домик сдается или номера какие-то, если это большой гостиничный комплекс. Но это тоже есть, это тоже где-то недалеко в пригороде, в Сосновых Борах. Вот как-то так, поэтому приезжайте, дорогие друзья, в гости, милости просим, угостим нашими явствами, напоим пивом, самарскими раками. Ждем в гости. Антон, спасибо большое Спасибо, за интервью. Алексей. Очень Рад приятно. тебя видеть. Вот. Поселок Волжский или Царевщина – это поселок в 30 километрах от Самары, находящийся в месте впадения реки Сок в реку Волга. Сосновый лес, Жигулевские горы, луга – все это то, что видят местные жители каждый день. При случае обязательно приезжайте сюда, чтобы залезть на курган и полюбоваться красотами сверху, а потом набрать чистейшей воды из источника. Моего следующего гостя я случайно встретил, прогуливаясь по Ленинградской. Он сидел на лавочке и наигрывал на гитаре. Оказалось, что он тоже музыкант. Его зовут Евгений Сиганов. Давайте знакомиться. Женя, я тебя рад тебя приветствовать. Спасибо, что ты согласился поучаствовать вот в таком мини-опросе про Самару. Сегодня мы снимаем видео про наш город, про Самару, и рассматриваем город
с точки зрения как среда для проживания, с точки зрения как среда для творческой деятельности или вообще для профессиональной деятельности. Нам было бы очень интересно, чтобы ты, человек, который уже 10 лет живет в Самаре, наверное, собаку съел, да, занимаясь здесь вот своими профессиональными делами, опыт приобрел уже. Как ты видишь Самару, как для тебя этот город, ну, вот как среда проживания, как для человека и как для человека, занимающегося профессиональной музыкальной деятельностью? Вот проекты, какие-то сложности, как-то где-то, может быть, плюсы, минусы. Как тебе здесь живется вообще в городе? Я Самару на самом деле почувствовал как такой сбалансированный город, где есть и творческая такая атмосфера, тусовка, движуха, вот, и такая площадка для роста. То есть Самара может быть и городом для карьеры, и городом для спокойного, творческого, такого расслабленного проживания. То есть здесь настолько вот наблюдается вот этот симбиоз. Даже если вот прогуляться по городу и посмотреть, что у нас есть парки, скверы и есть какие-то, да, есть индустриальные районы, то есть есть всяческие компании, вот. И среди людей тоже это наблюдается, что есть люди такие очень заряженные, движущиеся вперед, карьеристы, вот. И есть люди, которые прям живут здесь, я не знаю, как в Швеции. Недаром же Самару называют тоже Самара город-курорт, да? Да, есть такое? да, есть такое. Такое название неформальное. Это не так давно появилось, на самом деле. Да. Здорово. Вот как раз где-то в момент 2018 года, когда прошел чемпионат. Вот. То есть город к этому моменту как-то преобразился, да? И подготовили, конечно, город, да, облагородили, убрались здесь, почистили все, построили замечательную Самара-арену, где проходили матчи. Окей, как среда для проживания, я так понял, ну, ты видишь это, вот это пространство как что-то сбалансированное, где можно и грубо пахать, да, там деньги зарабатывать, и одновременно, ну, после работы там расслабиться где-то, та же набережная, да, там парки, парковые зоны с детьми. Наверное, я вот не очень в этом как бы знаю, но площадок везде детских тоже очень много видно, ну, где дети тоже могут порезвиться. А вот с точки зрения профессиональной, с точки зрения, ну, ты профессиональный музыкант, ты пишешь музыку сам, да, ты поешь очень красиво. Как тебе здесь живется как профессионалу? Здесь тоже наблюдается такой очень симбиоз как бы карьеристов и творческих людей, вот, потому что вот в моей профессиональной деятельности у нас в городе есть люди, которые занимаются этим профессионально, как бы тоже делают на этом карьеру, тоже я рассказывал, что в Самаре есть кавер-группы, вот, это целое такое движение, не то что движение, а как бы карьерный такой момент, да. Вот. И есть люди прям сугубо творческие. То есть в Самаре очень много фестивалей, очень много всяких классных, заряженных людей, которые могут экспериментировать, делая что-то свое авторское, там, искать какие-то новые движения, там, что-то пробовать. Вот. А есть моменты, которые больше в поп-культуру уходят, вот, которые могут ну, как бы строить музыкальную карьеру. Вот, делать то, что приносит, грубо говоря, доход. Ты вливаешься в эту структуру, да? Ты вот, ну, как бы 10 лет ты здесь уже, ты вливаешься, ты что-то берешь из этой системы, которая здесь работает? Я знаю, да, ну, конечно. Или ты что-то, может быть, свое продвигаешь? Я сейчас пытаюсь внутри почувствовать, какое оно мое творчество, каким оно должно быть. Ну, то есть я его внутри пытаюсь как-то увидеть, вот, как-то по-своему его сформировать, нарядить, да, но и вот в течение 10 лет я работал здесь с многими людьми, играл во множестве коллективов тоже, и в авторских, и в коммерческих, и, но тем не менее записывается все на подкорку, какие-то, я могу даже этого сам не замечать. Но все равно какие-то моменты, они остаются в голове. Вот. И я сейчас тоже общаюсь недавно у нас одна девочка собрала творческую тусовку такую.
где ребята пишут все свои песни. Мы периодически, у нас есть чатик в Телеграме, мы периодически списываемся, встречаемся, там, обмениваемся какими-то идеями, там, смотри, о, я вот Это новую круто. песню написал. Это мотивирует, наверное, Это да? мотивирует, да, и очень, кстати, сильно заряжает. Я после каждой встречи прихожу и такой, так, вот сейчас вот открываю тетрадку, сейчас я что-нибудь напишу, раз, там что-нибудь начинается, там какие-нибудь новые строчки появляются, что-то какие-то новые наброски. Вот. И в процессе общения тоже вот просматривается свой даже рост. Вот то, что я сказал, что вроде не замечаешь своего роста в процессе работы с разными людьми, но когда начинаешь общаться с другими людьми, они спрашивают, ой, а вот здесь вот, а что, как, а я вот не понимаю, как бы здесь сделать, у тебя в голове всплывает, а вот это вот, короче, вот это может сработать вот так, вот так, вот так, и ты понимаешь уже, какую ты базу набрал вот за это время, и понимаешь, что, ага, вот это знание у меня пришло вот от того человека, вот это вот у меня пришло оттуда. И такой понимаешь, что, а ты, оказывается, это Знаешь, растешь, и прям немножко, так приятно становится. Когда как язык учишь, да, какие-то слова ассоциируются с какими-то ситуациями или людьми. Да. И ты такой уже спустя лет 10 такой думаешь, ой, это слово, боже мой, это лет 10 назад Это я его он оттуда. выучил, и вот та ситуация, тот человек, там как-то такое. Да. То есть правильно я понимаю, вы встречаетесь, и есть в Самаре такие неформальные же это встречи, да, получается? Вы Да, между собой да. общаетесь, создаете свои комьюнити, так скажем. Да. Встречаетесь, общаетесь и растете. И знаешь, мне напомнило, в классической среде, может быть, ты знаешь, была такая могучая кучка. Да. Куда входили там Да. Балакирев, Кьюи, Римский-Корсаков Да, и да. другие, Мусоргский. И вот они встречались где-то там на квартире у себя в доме, да, у кого-то, там, пианинка, музицировали, друг друга играли и тем самым росли. Мне вот Да. сейчас какая-то такая ассоциация, Вот очень, у нас, очень красивая, кстати. Я говорю, мурашки побежали. Вот, у нас, да, в Самаре есть своя могучая кучка. Слушай, это круто. Видимо, этой ночью не спим не только мы с тобой в одиночестве. Исчезла дымка страха. Уводишь губы вслед за мыслью, что давно устала от тебя. Постой, просто побудь со мной еще. Постой, рядом оставь мое плечо. Постой, бокал тебя наполовину пустой. Скажи, пожалуйста, ну опять возвращаемся в Самару, да, как вот город, как среда. Вот 10 лет. 10 лет ты здесь, и, наверное, за 10 лет можно какие-то изменения в городе увидеть, да, ну даже в плане инфраструктурном, да, вот в плане удобства, может быть, передвижения по городу, да, в плане, опять же, наверное, зеленых зон, парковых зон, да. Как вот с этим, как видишь, какие-то изменения вообще есть за 10 лет? Есть, конечно. Построили, сделали там мост, сделали там мост, То есть облагородили. большие инфраструктурные да, проекты. имеешь Когда я в виду? сюда приехал, вот этот сквер был в не очень хорошем состоянии. Здесь не было, по-моему, вот этих площадок баскетбольных, футбольных. Здесь был разбитый асфальт. Ну, то есть сделали. Да, конечно. Я смотрю, там он даже прорезиненные беговые дорожки вокруг этого вот парка. это идут, беговые профессиональные, дорожки вообще круто. да? В прошлом году на Новосадовой мне, как любителю, вот, покататься на самокатах, ну не то, что покататься, я прям пользуюсь им как транспорт. Велосипеда нет, к сожалению. Я очень хочу велосипед. Сделали велосипедную дорожку. Да, да. И хоть она как бы короткая, хотелось бы, чтобы она была большей протяженности, но сделали, и когда едешь по ней, прям замечательно, приятно. Я тоже там езжу каждый день, потому что я живу в той стороне, еду до Ладьи, допустим, или в город, Вот по той же, да? Новосадовой. Там фактически до Поляны Фрунзе можно ехать по отдельной фактически дорожке. Да, То есть она где-то да, сменяется, да. где-то переходит в тротуар и опять в дорожку. И в принципе, в принципе, есть такие. А что-то, что тебе не нравится, что происходит? Есть какие-то такие моменты? Что не нравится, вот на Новосадовой как раз светофор есть очень ужасный. Я прям каждый раз, когда на том светофоре стою, я думаю, что с ним что-то можно сделать, потому что там вот Какой-то идет дорога. неудобный перекресток, что ли, или что? Да, там вот идет дорога, значит, пешеходный переход,
и там светофор. И там тоже развязка такая сложная. Там, значит, с одного ряда машины могут ехать прямо, могут ехать налево. Там с другой стороны тоже у них свои светофоры. И он очень долгий. Понятно. Он очень долгий. Потом переходишь его. Дальше стоит заправка. И буквально метров через сколько? Метров 15. Еще следующий, еще один светофор. И он такой же долгий. Ты И знаешь, на этом я перекрестке тебя можно... хочу расстроить, но в Германии таких светофоров очень много Да? тоже. Тоже есть такие перекрестки. Я не знаю, наверное, может быть, это по техническим причинам, либо сложно, либо, ну, как каждый ряд должен проехать, и это занимает время, да, машин, и как бы пока все проедут, ты стоишь, ждешь. Я тоже стою на этом перекрестке. А вот в Германии, если люди вдруг стоят на красном, видят никого нет, они идут на красный. Мне Очень интересно хороший стало. вопрос. Сейчас интервью Интересно. меняется в эту сторону, да? Ну, хорошо. Вопрос к немецкому На самом деле, я бы сказал, что большинство немцев, они будут стоять на красный свет, если не будет машин вокруг, если это будет даже ночь, и если будет даже идти дождь, то многие немцы будут просто стоять. Я не буду стоять. Но у меня есть, на самом деле, тоже, я внутри заметил какой-то, я не знаю, может, у меня родители тоже, меня с самого детства, ну, так смотрели на меня и говорили, что какой-то он у нас как будто не русский человек. Я вот раньше даже песни писал на английском, вот, я сейчас тоже на английском пишу, но стал пробовать как бы еще на русском. Вот, и у меня тоже есть такое, я стою на красном светофоре, я понимаю, что можно перейти, думаю, да ну нет, я законопослушный гражданин. Потом стоишь, и такой думаешь, да ну нафиг, и пошел. Но если вообще нет, да, я считаю, что это глупо стоять, если вообще никого нет, машин, да, я имею в виду. Но я не знаю, у меня по-разному бывает. Вот вроде стою и понимаю, что да ну нет, постою. Ну, Интересная красный. тема, начали с красный. Самары, перешли на А светофоры. Круто, здорово. В общем, ты замечаешь, что есть в городе какие-то такие, нельзя, наверное, назвать это неотрегулированные моменты, да, это вот как-то технически, наверное. Ну да, везде есть какие-то. Может, я просто не понимаю этот технический момент, и как бы он должен именно так работать. А я как бы с позиции пешехода сужу, что это вот неправильно так сделали, Слушай, неудобно, мне надо хочется как-то переделать. все так хорошо, позитивно, у тебя хочется какой-то дёкость, я не знаю, я ищу какие-то темы, транспортные системы, например, как для тебя здесь? Я не знаю, я машины не вожу, не могу сказать. Нет, я имею в виду автобусы, общественный транспорт. Автобусы, трамваи, куда-то добраться до города, это как нормально, удобно, много людей там, Бывают дорого. пробки, Пробок пробки, много, в да? них бывает очень неприятно стоять, но плюс в том, что у нас есть трамвай. В Сызрани трамваев нету, и трамвай, я считаю, это очень замечательный транспорт, потому что даже когда те же самые пробки, там надо проехать полгорода, сел на трамвай. То есть он спасает, да? Ну и Он метро спасает. тоже соединяет эту часть города со спальными районами, так скажем, Да. метро, да? Да. И сейчас, кстати, строят новую станцию театральную возле оперы и балета. Да, надеюсь, в следующем десятилетии достроят. Да. Ясно. Другой вопрос. Если бы ты встретил за границей иностранца, тебя спросили, откуда вы, такой музыкант замечательный, ты сказал Самара, и что бы ты в 2-3 предложениях рассказал бы о Самаре, о том городе, в котором ты действуешь, вот иностранцу. Чтобы я иностранцу рассказал про Самару. Да, в 2-3 предложениях. То, что Самара — это замечательный, красивый, культурный город. И находясь в Самаре, в России, вроде хочется куда-то съездить, куда-нибудь за границу, посмотреть, как там все устроено, какая там природа. А бывает, выходишь вечером, идешь по Самаре, даже ночью. Я ночью очень часто хожу пешком откуда-то. Вот, и понимаешь, что, здесь тоже красиво. Здесь тоже классный воздух, здесь тоже так все классно сделано. Парки, скверы, есть какая-никакая природа. Красивый фонтан. Я на том фонтане все лето просидел. Вечером у меня вот в той стране есть студия. Вот, и я частенько тоже, когда оттуда возвращаюсь, если не очень поздно, и фонтан еще работает, я сажусь и на вечернем солнышке там греюсь, как-то отдыхаю, какие-то свои творческие мысли с полки на полки перекладываю. В общем, ты пригласил бы иностранца? Я пригласил бы иностранца, Самару. да, конечно. Я сказал бы, что у нас здесь есть
что-то русское, и что-то такое. Ну, конечно, смотрим мы туда, на запад, и хотим, чтобы у нас тоже было так же, как у них. Вот. И это видно, что, да, мы пытаемся сделать, как у них, но тем не менее мы свое как-то сохраняем, и получается совершенно какая-то своя красивая история. Классно. Вот. И люди здесь тоже классные. Я каких-то за 10 лет эксцессов таких, не встречал. Каких-то, я не знаю, конфликтных ситуаций там на улице вообще ни разу не было. Слушай, а ты не здесь заметил? Люди добрые все. Не заметил такого, что в Самаре, вот я с детства знаю, что кто на Волге живет, ты тоже с Сызрани, с Волги, в Самаре, на Волге люди более нараспев говорят, более как-то распевают свою речь, чем в других городах России, Москва, там Екатеринбург. Не заметил Про такого? речь не замечал, нет. А сам нараспев говоришь? Ну, наверное. Про речь не замечал я. Ну, замечаешь, просто ты да? много где побывал, я немного где был, на самом деле. Ты в России не... Нет, я ездил, но не вот, чтобы я не жил где-то еще. Вот. Окей. Я был во многих городах, но я не был за границей ни разу. К сожалению, В пока следующий что. раз поедешь куда-нибудь, попробуй посмотреть, как люди разговаривают, как они, мне кажется, немножко отличаются. Например, в Екатеринбурге они там, да, у них какой-то свой акцент другой. Я не могу воспроизвести это, да, но он узнаваемый очень, да, просто очень, какой-то сибирский, такой уральский. Я замечал, да, что на севере как бы люди по-другому говорят. У них какая-то более такая скомканная, очень быстрая речь. Ну, им холодно. Да, и у них есть... Я был в Якутии в прошлом году, мы как раз с кавер-группой ездили, и нам повезло, мы попали в довольно теплую погоду, было минус 25. Нет, минус 25. Я в один день пошел прогулялся в магазин, я замерз очень сильно. Вот. Но да, я давно заметил, что как бы люди оттуда с севера, у них такой другой говор, но чтобы я вот шел по Самаре и понимал, что вот ты смарчанин, и ты смарчанин, то, что ты говоришь на распев. Ты не смарчанин. А ты не смарчанин. Нет, я могу увидеть человека с севера. Вот. Я тебя понял. Женя, спасибо тебе большое за интересное интервью. Кстати, хочу еще добавить, вот ты сказал про Волгу. Да, как-то забыл такой момент. Волгу я просто обожаю тоже. Я постоянно прихожу туда. И когда в этом году впервые вообще в марте я тоже что-то вышел из дома погулять, так, было настроение. Я пришел на набережную, хоть еще было холодно на улице, но я думаю, вот прям вот тянет меня туда сходить, на Волгу. Я пришел и увидел, что люди просто идут через реку. Вот. И я увидел просто это шествие, я такой, вау, круто, я тоже хочу туда. Я прогулялся по реке, я перешел на другой берег, вот, и я был удивлен, насколько вообще там тихо. То есть у меня настолько отдохнул мозг, Да. у меня настолько отдохнула душа, что я когда возвращался в город, уже поднимался на Полевую, я слышал все вот эти шумы машин, шум города, и я понял, что офигеть, а мы живем и не замечаем этого шума, что на самом деле город очень громкий. Это То есть настолько вот эта прогулка Это да, разгрузила. я это тоже знаю, люблю гулять весной. Март — это самый такой месяц, чтобы ходить гулять на ту сторону, потому что солнышко уже весеннее появляется, снега еще много, да. Даже при температуре минус 20 прогуливаться, если нет ветра, да, гулять, идти на ту сторону не холодно, потому что все зеркалит солнце. Я как-то последний раз гулял, я даже загорел. Было минус 20, было солнечно, не было ветра. Я туда-сюда сходил, и я загорел. Это наша Волга. Приезжайте на Волгу в Самаре. Женя, спасибо большое. Спасибо. У нас прекрасный город. Ну и подводя итоги этого видео, мне только остается подтвердить слова моих гостей. Самара — это приятный, достаточно современный и сбалансированный город.
Здесь каждый может найти свое место под солнцем. За последние 10 лет Самара сделала очень сильный рывок в развитии инфраструктуры и улучшении уровня жизни людей. Конечно же, как и везде, в Самаре есть много проблем. Например, периодически перегруженный общественный транспорт, излишки бюрократии, коррупция и социальная несправедливость. Но, как мы видим, добро всегда побеждает зло. Так будет сейчас, и так будет в будущем и всегда. Ну а мне остается только закончить это видео на этой позитивной ноте. Надеюсь, что оно оставило хоть маленький лучик добра, света в вашем сердце. Добра вам всем, терпения и хороших целей. А в качестве благодарности вы можете поставить лайк этому видео, написать хороший или нехороший комментарий и поделиться им с вашими друзьями. И все это поддерживает деятельность этого проекта. Пока-пока! Вот как лучше ноги? Все равно? Точно. Я уже включил вообще. Да? Давай. Ой. Ну, Жесть, бери я свое всё первое вырежу. интервью, бери, давай. Да ладно, ты не переживай. Добрый день. Я вообще не переживаю. Все нормально. Добрый день. А чем смысл? Уважаемые коллеги. Нет, мы еще не начинаем. Так, Да, вот резко. вытри. Вот, Да? это вообще вспотелось. Я видимо сижу неудобно. Надо в том направлении садиться. Вообще лечь неплохо. Ладно, лежа давай, записывай, лежа. Лёжа. Ну что, поехали? Поехали. Что ж такое-то?